И снова здравствуйте! Маленький молоточек под капотом, звук поршня задранного. Так, у нас 2012 год, Sportage до рестайлинг, G4 KD, пробег почти 250 тысяч километров. Передний привод, автомат у нас получается. Так, что? Ну, все как обычно, задиры, стуки, бряки. Здравствуй, зима. Ребят, еще раз повторюсь, если у вас там стоят 25, 30, 35 градусов мороза, там и ниже пошло, не надо так мучить машину. Если она крутит стартером и не запускается, потом сел аккумулятор, вы дальше пытаетесь ее прикурить, запускать и так далее, не надо этого делать, до добра это не доведет, ребят. Вы когда крутите стартером, машина не запускается, бензин подается в цилиндр, этим бензином смывает все масло с хона, с колец, оттуда вообще полностью сухой получается поршень и гильза. Вы все-таки в итоге там с горем пополам запускаете машину, там что-то там феном ее погрели и так далее. Сверху, может, вы ее разогрели, но внутри масло-то оно холоднющее, ребята. Вы запустили машину, масло густущее, не разбрасывается как толком на стенки цилиндров. Машина начинает работать на сухую, поршня, цилиндр. Естественно, что происходит? Происходит задир. Ребят, это может произойти на любой машине, не надо так делать. Если не запустилось, лучше дождитесь тепла, там минус 10, минус 15, потом запускайте. И при этом желательно вывернуть свечи и маленечко маслица такого залить, там нулевой, не надо плюс 30 заливать в цилиндры масла, температура тут такого нулевого состояния, то есть 0 температуры, чтобы оно было более-менее жиденькое. В цилиндры залили, запустили, чтобы масло попало на хон, чтобы на сухую не работало все это дело. Иначе вы запустите машину, естественно, она начинает работать на сухую, естественно, задирает моментально. Поэтому не надо этого делать. Не запустилась машина в тепло, либо ждем потепления на улице. Вот такие вот дела. Так, ну по данному случаю что? Давайте будем разбирать, дефектовать навесное, все это дело, оборудование, цепь. Ну, в общем, все как обычно, вкладыши, все подряд мы не меняем. Сначала разбираем, делаем дефектовку, а после этого уже приговариваем, что надо менять, что не надо. Как-то так, работаем. Разбираем автомобиль, ребят. Так, шланги все поснимали, защелки тоже, все везде осталось целое, станет на заводские места. Тут у нас шланги врезаны в подогрев, тоже целые, нигде ничего не бежало. Качество у шлангов тоже хорошее, то есть они мягонькие, слава богу, не самые дешевые. Скорее всего, которые Гейтс, они вроде фирмы идут мягонькие шланги. Здесь он тоже мягкий довольно-таки, еще плюс в оплетке идет. Вопросов к ним не имеется. Защелки все целые остались, мотор внутри довольно-таки чистый и опрятный, то есть масло меняли вовремя. Но натяжитель вышел наполовину. Для КД мотора это много, поэтому комплект ГРМ будем мы в данном случае менять по навесному ремень под замену и натяжной ролик под замену. Два обводных ролика тугие не гудят, помпа не гудит, ремень обводной потресканный под замену тоже идет. Естественно, все это дело будем ставить оригинал. Так, ну что сейчас, в принципе, убираем ГРМ, убираем распредвалы. Сейчас пробежимся еще по зазорам по клапанам, ну так, для себя чисто знать изначально, чтобы уже иметь представление, что там у нас происходит. И еще раз говорю, на газу они уходят, на бензине и не должны уходить. Но если где-то залили прям очень хорошего бензина, в кавычках хорошего, естественно, начинается детонация, естественно, температура в камере сгорания возрастает, и бывает такое, что даже на бензине клапана начинают гореть. Вот такие вот дела. Поэтому обязательно надо промерять все это дело. Ну что, работаем дальше. ГБЦ сняли с автомобиля. Так, по цилиндрам. Больше всего у нас второй цилиндр пострадал. Видно, да? И слышно. Перестук сильнейший. И задрано довольно-таки хорошо. Дай бог, чтобы 0,5 росточка вышла. Ну, как обычно, вот эти вот стороны начали подбегать. Это нормальное дело. Еще раз говорю, для этих двигателей головочный болт находится далеко, поэтому вот эти вот места начинают помаленьку подсекать масло. Так, далее, какие еще моменты? Да, в принципе, больше моментов не было. Сейчас достаем блок, разбираем, смотрим на коленвал, смотрим на вкладыши и на масляный насос. Это самое главное. Распредвалы маленько пошорканы, опять-таки, ну, как обычно, ну, ничего страшного там нет. Выработки большой нет, потери давления масла не будет. Муфта будет работать нормально, в исправном состоянии. Когда слабое давление масла, муфта начинает работать некорректно. Так, ну что, работаем дальше. Мотор у нас лежит полностью разобран на столе. Давайте начнем с самого страшного. Это с блока. Даже видно так. 4-й, 3-й, 2-й, 1-й. Со стороны впуска
Вот так это дело все выглядит. Ну, конечно, самое страшное, это у нас второй цилиндр. Тут вот это все прекрасно видно. Ох, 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 насколько они глубокие. Продрало капитально, надеюсь, но, ребята, росточка выйдет. Опять-таки, ультрамером это 100% не промерить, ребят. Вот эти вот все зазубрины, естественно, ультрамер не проходит, и он не показывает точные размеры. Это только в станке, когда начинаешь протачивать 0,5, тогда видишь, выйдет, либо не выйдет. Вот такие вот дела. Надеемся, что выйдет. Но, на мое удивление, ребят, коленвал в идеальном состоянии, зеркало, вкладыши, блин, в идеальном состоянии. Что коренные, что шатуны, это, конечно, странно. Очень странно. Насосу тоже ничего не доспело. Удивительно. И вот он у нас гвоздь программы, второй цилиндр. Вот так это дело все выглядит. Видно, да? Ну, то есть поршень уже начал рассыпаться капитально. Прям все. Это все. Это крайняя стадия. Со стороны впуска. Видно, что масло подкидывало. Так. Это у нас 4-й. Вот так это все дело выглядит. 3-й. Здесь тоже уже близко к критичному состоянию. Ну там-то, конечно, вообще на втором цилиндре полностью все. А здесь еще края юбки хоть более-менее живые видно. Это у нас 1-й. Вот такая вот история с данным двигателем. По факту, что имеем, это поршня, кольца, естественно, пока вопрос 0,5 либо стандарт. Это ГРМ, это ремень, это ролик. И больше нареканий ни к чему, вопросов не имеется в данном двигателе. Вкладыши в идеальном состоянии, коленвал в идеальном состоянии, насос тоже есть. Небольшие потертости, но там вообще ничего страшного нет, критического, то есть он еще работает и работать ему. Сейчас рассухарим головку, посмотрим на нее. И сеточки ВВТ надо обязательно достать, посмотреть, в каком же они состоянии. Порвало их, не порвало, забило, не забило и так далее. Сейчас будем составлять список работ, список запчастей, отправлять клиенту на согласование, показывать все, что у него произошло в моторе. Снова всем здравствуйте, пришло время у нас портейжа КДшного. Так, по блоку, слава богу, росточка вышла. Везде идеальненький хон, все хорошо, но было на грани, конечно же. Задиры были очень глубокие, слава богу, все обошлось. Гильзовать, еще раз говорю, это крайняя мера. Вообще заводская гильза, она залита, это одно целое с блоком. Когда вы гильзуете, это уже инородное тело получается в блоке. Как оно себя поведет при каких-то там перегревах и тому подобных вещах, непонятно. Поэтому, конечно же, росточка выходит однозначно лучше всего росточка. Также у нас все везде отмыто, все везде готово к сборке. Старую поршневую сняли, сейчас шатуны отмываем, бугеля уже отмыли. Коленвал спиртовыми очистителями хорошо промываем все каналы масляные, то есть шатунные, коренные. Храповик обязательно, в храповике больше всего стружки всегда залегает. Там надо обязательно все хорошо мыть, продувать. Поршня Тейкин 4-5 соток зазор в кольцах. НПР у нас будет 2,5-3 десятки. Обязательно промеряем все. Бывает такое, что зазор где-то маловат, особенно верхний компрессионный. Надо будет его подгонять. Если маленький, то торец кольца надфилем алмазным подтачиваем до 2,5 десяток верхней компрессионная. Ну, в принципе, все. Шатуны здесь садятся у нас на горячую поршня. Аккуратно шейку шатуна нельзя перегревать, иначе может палец выпасть. Выпадает палец, естественно, беда происходит. Будьте очень аккуратны. Также это у нас все дело отмыто. Давайте будем приступать к укладке колена в блок. Работаем. Мотор у нас полностью собран и готов к установке. По вкладышам, говорю, по кольцам все хорошо, по зазорам ничего нигде подравнивать не пришлось. Торцы подтачивать, поршня у нас разное наполнение, поэтому каждый стоит в своем цилиндре. Ну, естественно, ребят, как следствие, все крутится одной рукой. Один момент, блять, насос, ладно, там лежит, потом покажем. Изначально масляный насос не хотели менять, то есть все с ним нормально, поверхности были нормальные, где сами шестерни ходят. Но один момент, клапан сброса подклинивал, то есть достали, а там попала стружка и прокорябала, то есть довольно-таки серьезно прокорябала. Если это все дело заполировать, там получалась такая приличная щель, поэтому в данном случае, сейчас увидим, правда забыл показать, ладно, ничего страшного. В данном случае у нас насос стоит новый. Так, какой там год у нас? 23-го года. То есть видно, да? Вот он у нас новый насос стоит. Пришлось заменить. Ну, такие моменты тоже всплывают иногда при сборке. В данном случае вот так вот получилось. Сальник, естественно, у нас коренной новый стоит. Сейчас снимаем
с гуся, ставим пластину для автомата и все это дело монтируем на автомобиль. Вот так у нас выглядит 4-5 соток. Ну, это не видно особо. Отсюда не видно. Кольца новые, поэтому держит хорошо. Давайте будем приступать к монтажу блока и показываем головку. Головка тоже полностью капиталилась. Ребят, блок у нас установлен на автомобиль. Здесь маленечко продули, промыли, всю грязь, всю пыль убрали. Установили помпу, датчик колена и защитный кожух, чтобы потом это все не корячить туда. Первый, четвертый вывели вверх, поверхность обезжирили. Обязательно надо хорошо обезжиривать, чтобы прокладка приклеилась. Если просто тряпка некоторые протирают, остается масло, ну, естественно, к хорошему это ничего не приведет. Поэтому именно растворителем, либо обезжиркой, ну, лично мы используем это, все хорошо протираем насухо, чтобы до скрипа было, и только тогда можно ложить прокладку ГБЦ. Головка у нас, ребята, полностью капиталилась, раковины были приличные на седлах, на клапанах, поэтому седла шарошили, клапана в станке проходили, раковины полностью убрали, теперь они как новые. Фаски сняли, после этого притерли, зазоры подровняли, 3 десятки выпуск, 2 десятки впуск, естественно, сальники новые. По свечам, по зазорам, в принципе, все нормально, претензий не имеем. Сейчас что мы делаем? Так, также головка у нас ровная, фрезу мы не делали. Лишний раз, ребята, не надо уменьшать высоту головки блока. Фазы потом сбегаются, начинают ошибки вылазить и так далее. Поэтому, если она ровная, оставляете, не надо ничего фрезеровать. Старую прокладку полностью убирайте. Смотрите раковины, если нигде нет. Все, замечательно обезжиривайте и ставьте. Потому как потом проблемы будете искать контрактные запчасти. Такая история у нас была с VQ, нам привозили. Люди дважды загильзовали его, дважды фрезеровали, головки фрезеровали, а потом ошибки повылетали. И не знали, что с ним делать. В итоге контракт брали и переделали его. Также тут были случаи у нас с Subaru. Такие моменты, то есть фрезеровали бошки на них, фрезеровали блок пару раз. То же самое, метки сбегались. Вот такие вот дела. Поэтому увлекаться этим не стоит. Так, болты мобиловской смазкой, обезжириваем обычным растворителем. Здесь также мы вывернули болт, он сгнил. Просто-напросто с этой части отпала, поставили большую шайбу, ничего нигде не болтается. Здесь эта вещь подгнила, отпала вообще. Ну, то есть, вот такие вот моменты. Это, к сожалению, не исправить, вот это исправили. Прокладка, естественно же, оригинальная. По краям герметиком, промеж слоев тоже. Саму прокладку клеим. И давайте будем ее протягивать. Пока протягиваем, правую сторону собираем на автомобиле. Работаем. Ребят, ГБЦ протянули, по правой стороне по максимуму все это дело собрали. После протяжки распредвалов еще раз пробежались по зазорам. Все идеально. 3 десятки выпуск, 2 впуск. Далее установили полностью новый комплект ГРМ. Все, естественно, везде на метках. По меткам стоит. Новые башмаки, новый натяжитель. Все везде натянуто, все везде хорошо. Поверхность обезжирили, стыки герметиком промазали. Также передняя крышка помыта. Сальник заменили. Промазали герметиком. Сейчас устанавливаем ее. Клапанная крышка и навесной. По навесному там, по-моему, ролик да ремень. Точно уже не помню. Сейчас посмотрим. Вот такие вот дела. Ничего сверхъестественно не вылазит. Все идет по плану. Все идет хорошо. Заворачивается. По местам встает. Так, ну что. Меньше слов, больше дела. Давайте сейчас ставим крышки. Осталось у нас, в принципе, через часок-полтора машину будем запускать. Основной столб мотора мы собрали. Это самое сложное, самое главное. А навесной это мелочь. Работаем. Ребят, автомобиль мы полностью собрали, все готово к первому запуску. Масло, антифриз залили, дроссель помыли, очень был сильно грязный, прям капитально сильно засранный дроссель. Нельзя запускать до такого состояния, иначе начнут плавать обороты. Просто-напросто разобьешь шток и все. Начнется болезнь у них, вот это вот плавающие обороты. Ну, особенно это касается солярисов. Заглядывайте хотя бы раз в год. И по необходимости промывайте дроссель со снятием. Воздушный, естественно, новый поставили тоже. В данном случае он был засранный. Бачок промыли как могли. Антифриза залили больше уровня. Ремень, ролик новый. Ну и в принципе все. В данном случае ремонт вышел в районе 125 тысяч за все про все под ключ. То есть с масляным насосом, с новым. Все материалы, все работы. Вот такая вот цена у нас. Далее обкатка мотора 3000, не более 3000 оборотов, 200-500 километров проезд. Надо будет масло заменить с масляным фильтром. Ну и в принципе все, больше никаких таких моментов нету. Масло не гуще 5,30, ребят, мы советуем. Никакие 5,40, 5,50, 10,40 сюда заливать не надо. Не рассчитаны эти моторы, они гораздо громче работают на этом масле.
и заменой. Не надо затягивать. Если зимой короткие поездки, если зимой у вас очень много прогревов, то, естественно, даже 7000 не стоит ездить. Достали еще, посмотрели, там прямо гуталин, вот прям черный гуталин, это уже признак того, что все, масло хана. Оно должно быть такое темное, да, но с коричневого. Прямо когда черное, это сажа от бензина, это знак того, что все, масло себя изжило. Поэтому его нужно будет заменить. Также воздушные фильтра надо ставить хорошего качества, не надо ставить самое дешевое, что возможно там. Многие говорят, да, воздушный фильтр ерунда, салонный, воздушный, салонный, согласен, а вот воздушный нет, совсем нет. Именно либо оригинал, либо МАН, либо очень хороший какой-то аналог. Не надо брать там AMD и тому подобные фирмы, самые дешевые, потому что вот этот фильтрующий элемент тоже непонятно из чего сделанный. Со временем он прорывается, подрывается где-то, и вот этот песок, он летит туда. В данном случае вот эта вот полная гофра была песка, промывали и гофру вот эту впускную, потому что ну, просто все было в песке. Естественно, к добру-то ни к чему не приводит. Так, ну что, давайте будем запускать первый запуск автомобиля. Все у нас готово. Оп. Будем пробовать. Так, ключик у нас в салоне. Так, 12-й год, парковку поставили, климат выключен, давление есть, аккумулятор есть. Ну что, пробуем? Запустилось и давление пошло, все хорошо. Работает ровненько, работает. Ага, тут уже дверка у нас открывалась. Опа! Работает тихо, никаких посторонних шумов я не слышу. Сейчас будем греть ее до рабочей температуры. Прогазовывать, смотреть, чтобы нигде ничего не капало, не бежало, проверять все запчасти, все сальники, прокладки и тому подобное. Запчасти беда полная, и также касается этой сальников и прокладок. Практически все можно отличить, кроме одного, но так это прокладка клапана крышки. Больше всего она попадает в подделки, к сожалению, и сделать с этим ничего невозможно. Только вот именно эксплуатация покажет, подделка Китая это либо оригинал. Так. Цену сказал, пробег увидели, год 12, передний привод, автомат. Слушаем, да заканчиваем на сегодня. Оп. Помните, как она тарабанила? Тарабанила она ужасно, тарабанила она сильно. Сейчас работает тихо, никаких посторонних шумов не наблюдается. Я думаю, на этом заканчиваем видео. До новых встреч, до свидания. Обслуживайте свои автомобили раз в 7000, заливайте 95-й бензин. И, ребят, мой вам совет. Если на улице там 30 и ниже градусов, вы запускаете машину раз, два, три, она не завелась, вы ее пытаетесь прикуривать, не стоит этого сделать. Потому как вы бензином смываете масляную пленку всю из поршней, из колец, из кона, из цилиндров. Кое-как с горя пополам вы там прикурили, машину свечи заменили, она запустилась. Первые минуты она будет у вас работать на сухую цилиндры. Естественно, масло густущее, естественно, никуда она попадать, разбрызгивать ничего не будет. Естественно, здравствуйте. Печальные последствия, поэтому учитывайте этот момент. Не завелась, тепло, либо ждите потепления. Как-то так. До новых встреч, до свидания.